На следующий день после открытия отделения адаптивной физкультуры спортивная общественность отметила Всероссийский День ходьбы. Он состоялся по инициативе Олимпийского комитета страны, причем впервые. В Краевом центре День ходьбы прошел при активном участии Министерства спорта Ставропольского края и Комитета по физкультуре, спорту и молодежной политике и Администрации города. Спорт против наркотиков таким был лейтмотив мероприятия. Сегодня большой спортивный праздник, Всероссийский день ходьбы. И во всех районах и городах Ставропольского края, по всей территории Российской Федерации отмечается этот большой спортивный праздник. Мы вместе с вами, выйдя на старт, выйдя на спортивные площадки, говорим да, здоровому образу жизни, да, физической культуре и спорту. И вместе с вами говорим нет, нет употребления табакокурения, наркотиков. Все, кто сегодня пришел сюда, готовы дерзать, стремятся быть первыми. Это правильная позиция. Но главное, вы здесь, вы выбрали спорт, а значит жизнь. Поэтому проигравших сегодня не будет. Каждый из вас уже победитель. Удачи! Спасибо большое! Организаторы из Олимпийского комитета России проект презентовали как марафон, который прокатился от Петропавловска-Камчатского до Калининграда. Получилось так, что ежечасно в разных городах России на старт выходили любители активного и здорового образа жизни. В Ставрополе площадкой для двухкилометровой дистанции стал Парк Победы. До финиша дошли не все. Парк Победы такое место, где легко сходится с дистанции. Но ответственных тоже было много. Финишировали индивидуально корпоративными коллективами и семьями. Пожалуйста, в общесемейном зачете первое место у Ханиных. Категория казаки. Мне эта идея достаточно близка, потому что у меня у самого семья, вот мы здесь участвуем с семьей в этом мероприятии, там, начиная от 4,5 лет и заканчивая 26 годами. Да? Все на дистанции вышли. А, да, все на дистанции. Получается, что э, я хочу поддержать эту акцию. Почему? Потому что э, возрождение России связано, и я связываю возрождение России прежде всего с возрождением воинства православного, потому что православный воин ⁇ это тот человек, который не даст себя в обиду, но и, в общем-то, православный воин, его религия не позволяет других людей обижать. Сегодняшняя акция «День ходьбы» она направлена на то, чтобы поддержать и воспитать здоровую, сильную личность прежде всего. Потому что, скажем так, на службе стоять, например, по два, по четыре часа больному человеку сложно. Поэтому нам нужно готовиться, в том числе да, и на службе стоять, предстояние перед Господом, и умение все-таки да, защищать свою страну. Среди школьных коллективов безоговорочное первое трио из 7 А 27 школы города Ставрополя. Как многие, на бег не сбились и в сторону качели с дистанции не сошли. Почему сегодня решил выйти на дистанцию? Решил проверить, на что мой организм способен. Пришел дистанцию легко? Ну так, задыхался немножко, но справился. Сколько времени потребовалось, чтобы пройти дистанцию? Ну, минут 10. Устали? Да. Ну, я люблю ходить. Как бы это приятно и для здоровья полезно. А решила проверить себя. Я и бежала в зеленый марафон, и сейчас захотелось проверить, как это. Эксперты советуют ходить пешком ежедневно, 30 минут минимум. Здесь нет никаких жестких требований и правил, возрастных ограничений. Тренируйтесь тогда, когда удобно. Ходьба самый эффективный и, что важно, недорогой способ быть в хорошей физической форме. Эта акция организована. Международная спортивная организация – это В нашей стране она уже проводится второй год. В нашем городе мы проводим впервые. Участвуют в организации и Министерство спорта Ставропольского края, Комитет физической культуры, спорта и молодежной политики, Комитет образования города Ставрополя. Акция очень хорошая. Это спортивное массовое мероприятие, которое предназначено для того, чтобы и молодежь оторвать от компьютеров, от социальных сетей чтобы взрослых мужчин оторвать, может быть, от дивана в выходной день и пройтись по нашим живописным аллеям парка, подышать прекрасным свежим осенним утренним воздухом, набраться сил, бодрости, настроения. И с хорошим настроением настроем прийти в понедельник на рабочие места.